Ой, костер, товарищ зажег. И товарищ пять. 50-метровый. Снимаю. Снимай костер. Оп, оп. Скорее снимай. Нифига себе. Ага. Наверное, градусник бы сейчас зашкалил. Вот тут если бы был он. О, вот где этот гриб. Да уж, товарищи. Разбит он в пух и прах. Это костер. А кому понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.